Меня ужасно бесит, когда изголовье кровати расшатывается и ударяется об стенку. Поэтому на последних объектах мы стали делать так, чтобы спинка закреплялась к стене и не шаталась. С этой целью с обратной стороны спинки кровати и на стену мы закрепляем такие вот крепежи. На них вешаем изголовье кровати, после чего она жестко фиксируется и не вызывает никаких дополнительных звуков, не бьется и не люфтит. Что снимать? Да, мы, короче, поставили, но видео не сняли, сейчас будем заново переделывать.